Ріднася до нас щойно доброго ранку, як я її обіцяла, в нашій студії вже є їсть. І сьогодні у нас в студії Олександр Володимирович Співаковський, кандидат фізико-математичних наук, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри інформатики Херсонського державного університету, проректор з інформаційних технологій та міжнародних зв'язків Херсонського державного університету. Доброго ранку! Дуже приємно бачити вас в нашій студії. І ви знаєте, от напередодні 1 вересня дуже часто ми Повертаємося до теми нового навчального року, і зрозуміло, що ну напевне кожного року, чекаючи першого дня навчання, ми замислюємося над тим, як ми точніше, як наші діти будуть навчатися цього року. Щось нове є. Ну і взагалі, як буде відбуватися навчальний процес, чи є якісь нововведення, можливо, щось змінилося. Дорогие херсонцы, дорогие жители Херсонской области, разрешите вас всех поздравить с этим замечательным праздником, праздником 1 сентября, Днем Знаний. Это замечательный праздник, который действительно позволяет новому поколению войти в новый мир. И в этом отношении, конечно же, учителя, все учителя, все преподаватели высших учебных заведений, все дети, все студенты, конечно же, приобщены к этому великому дню. И мне вот приятно, что есть вот аудитория для того, чтобы ее поздравить. Я хочу сказать, что это первый, наверное, вот год в независимости нашей Украины, когда учителя, а дети, студенты имеют возможность ее встретить действительно с радостными лицами. Потому что именно благодаря вот той политике, которая проводится президентом Украины, кабинетом министром Украины и лично вот министром, что приятно отметить нашим земляком Станиславом Николаевичем Николаенко. Благодаря этому в течение этого года, вы знаете, зарплата резко увеличилась у учителей, у преподавателей вузов. С 1 сентября она в очередной раз будет повышаться. И я хочу сказать, что действительно вот эта политика, которая осуществляется, она действительно позволяет с надеждой смотреть на то, каким образом будет строиться дальнейшее нашего образования. Посмотрите, это первый год, когда огромное количество учебников поступило в школы, когда решается проблема школы в автобус, когда решается проблема компьютеризации, и вот действительно без личного такого активного вмешательства министра образования. Конечно, этого не было. Я думаю, что а, вот вся так скажем осведенье сфера повинна все сделать для того, чтобы действительно мы побудовали наше майбутні через нашу систему освіти. И я еще раз говорю, вот поздравляю всех, кто сегодня смотрит нашу передачу. Я Хотел бы, конечно же, пожелать, чтобы мы использовали эту возможность для того, чтобы Украина действительно интегрировалась в Европу и чтобы мы не а, мы ждали, когда нас Европа примет, а чтобы Европа попросила нас, чтобы мы туда вступили. Поскольку вы сегодня представляете Херсонский державный университет, то цікаво, чем сегодня живет университет, тут на передодне 1 вересня? Ну, во-первых, я хочу сказать, что именно на долю нашего министра выпала эта фундаментальная вещь, подписание Болонского соглашения. Это означает, что мы определили вектор, в который идет об нашего образования. Мы идем в Европу, мы будем стараться достичь европейских стандартов. И Станислав Николаевич, подписав это соглашение, действительно задал этот вектор. И в этом отношении наш университет, конечно, делает огромную работу связанные с тем, чтобы обеспечить выполнение этого соглашения. Я хочу сказать, что мы сегодня и технически, и э, программно... Э обеспечиваем такие компоненты, как организация самостоятельной работы. Ведь что такое баланское соглашение? Это тогда, когда профессор и когда студент становятся главными фигурами в университете. Что такое баланское соглашение? Это тогда, когда наука становится впереди образования. Когда образование идет через научные исследования и таким образом мы достигаем вот этих приоритетов и тех стандартов, которые существуют. Что такое баланское соглашение? Это когда студент имеет возможность мобильно получать образование не только, скажем, в нашем университете, но и в других их. Это означает, что существует система взаимного признания. Вот это Болонское соглашение. И я думаю, что в нашем университете сделана огромная работа и по внедрению кредитно-модульной системы, хотя это всего лишь инструмент. И самое главное, у нас сегодня существует мощный сайт. Сегодня, вот скажем, на Физмате, благодаря институту, работе э, института информационных технологий нашего университета наработаны, полностью выложены все лекции, лабораторные работы, тесты. Таким образом, студент имеет возможность организовать свою самостоятельную работу. Ведь задача университета, это что такое университет? Это корпорация по обслуживанию интересов студентов. Вы знаете, вот я, будучи в Штатах, такую вещь, вот, просто наткнулся на такую вещь, что действительно университет делает студентов, а вот студенты делают имя университету. Поэтому от того, каких студентов мы выпустим, они сделают имя нашему университету. И вот даже этот год, когда у нас в полтора раза больше пришло абитуриентов в наш университет, показало, что бренду нашего университета существует устойчивый бренд, который позволяет нашему университету занимать лидирующее положение на юге Украины. Это радостно, это приятно, потому что лучшего критерия, так скажем, истины, не существует. Александр Володимирович, до нашей молодые уже подключаются наши глядачи. Давайте мы надо моим слово. Алло? Доброе утро. Доброе утро. Будьте добры, я хотела бы получить ответ на такой вопрос. Наша дочь 10 лет назад закончила детский вуз и пытаясь устроиться на работу за границу, у нее возникли проблемы. Ее диплом в принципе ничего не значит без специальных подтверждений. Как-то в Украине и в частности в нашем университете этот вопрос решается, будет ли наш диплом признаваться на международном уровне. Я дякую вам за запитание. Прекрасный вопрос. Я хочу сказать, что после подписания соглашения существует система процедура существует, четкая, понятная, которую каждая страна проводит по-своему по нострификации наших дипломов. Вот буквально недавно мы получили запросы из США, когда Госдепартамент запрашивает и просит подтвердить, скажем, те или иные данные по диплому. Это означает, что он хочет его нострифицировать, скажем, либо по уровню бакалавра, либо по уровню магистра. Это очень важно, и такая процедура существует. Ведь много наших а, студентов, которые закончили университет в разные годы, сегодня работают в Израиле, в Германии, в Канаде, в США, в других разных странах. И поэтому проблема взаимной нострификации очень важная вещь. Да, действительно, есть проблемы нострификации, есть определенная проблема недоверия к нашим дипломам. Она, конечно же, связана, наверное, с тем, что, в общем-то, как только Украина станет открытой в этом отношении, в том числе для проведения образовательного аудита, то есть как мы проводим, организуем учебный процесс, какие процедуры существуют, сдачи экзаменов, зачетов, каким образом проводится мониторинг качества, Потому что если не будет качества, конечно же, наши дипломы признаваться не будут. Поэтому мы все должны понимать, что огромная работа предстоит и преподавательскому составу, и студентам для того, чтобы вот этот менталитет наш, когда мы можем договориться, он должен уходить в прошлое. Знания, только знания, профессиональные компетенции могут стать основой для того, чтобы ты получил диплом. Время, когда диплом, то есть бумага есть главное, заканчивается. Наступает время, когда профессиональные компетенции. Это главное, а диплом есть всего лишь подтверждение твоих профессиональных компетенций. И все же таки, остаются еще такие галузи, в которых наши дипломы, они не, ну, скажем, не имеют такого внеска. Я понял. Практически во всех странах проводится очень жесткая нострификация дипломов, которые получали и в России, и в Украине. Это, это однозначно. И пока нам придется а, с этим мириться. Вот скажем даже, а, вот я по своему личному примеру знаю, а, моя сестра, а, скажем, 12 лет назад уехала в Израиль и там работает. Очень тяжело она проходила проблему настрефикацию, хотя она была специалистом, а, то есть учителем математики и информатики, но только через полтора года она под, получила подтверждение, и то по уровню бакалавра вот, израильского а это означает, что и зарплата меньше и так далее. Поэтому нам в этом отношении много придется сделать для того, чтобы наши дипломы проходили более легкую процедуру, чем ту процедуру, по которой они проходят сегодня. У нас еще есть запитание от глядачей. Алло. Алло. Доброго ранку. Доброго. Э, у меня такая то вона знає, що після закінчення, коли отримає диплом, в неї гарантована робота і престижна робота, за яку, яку платять такі гарні гроші. Не секрет, що у нас молоді люди, класні спеціалісти отримують диплом, але з роботою не зовсім легко. От, будь ласка, скажіть, що робиться в університеті в цьому напрямку? Я при... я Пос... Спасибо большое. Вопрос, вы знаете, это вопрос не на 2-3 минуты. Вопрос замечательный абсолютно. Действительно, я занимаюсь этим профессионально. Я думаю, что вот скоро выйдет моя большая статья, именно связанная с моделями управления качеством подготовки студентов, потому что до сих пор существует огромное взаимное недоверие между рынком труда, работодателями и тем, что делают наши университеты. Потому что действительно, когда 8 тысяч человек с дипломами, в высшем образовании стоит на учете в областном центре занятости. Это говорит о том, что что-то не то. Все-таки что-то мы делаем не так, потому что люди а, становятся...